Всем привет! И это обзор на Олимпию SM2. И сегодня в качестве наглядного пособия целых 5 разных машинок, разных моделей Олимпии. Из них Олимпия Elite 1935 года является прародительницей всех этих машинок. Справа в заднем ряду это Олимпия Прогресс, непосредственный предшественник Олимпии SM2. Далее ГДРовская Optima Elite 3 1957 года. Олимпия Моника, примерно с середины 60-х годов, про которую уже недавно выложил видео. И Олимпия SM2 1956 года, которую я на этой неделе переделал с немецкого языка на русский. Так же, как и с Моникой, я поставил клавиши с Юниса, только вместо белых такие вот темно-серые, и перепаял на русский язык. В принципе, технически в ней ничего особенного. В работе она не отличается от Олимпии Прогресс. Но по устройству они сделали попытку ее как-то улучшить, усовершенствовать, модернизировать. Рассмотрим все функции. Как обычно, установка бумаги. Машинка уже имеет довольно-таки приличный износ. Например, из-за износа этих отверстий крепления прижимной планки, планка уже нормально не прижимается. В печати машинка довольно-таки приятная. Машинки Олимпии серии SM имеют среди западных пользователей культовый статус. Они их обожают. У нас они не популярны по одной простой причине. Их просто нету. Они к нам не поставлялись из-за холодной войны. Но невелика потеря, потому что Optima Elite 3, как по мне, лучше. Optima серии Elite, она все-таки, они взяли за основу эти старые Олимпии. Та же самая их механика, просто другой обтекаемый корпус. Старая, надежная немецкая механика в красивом обтекаемом корпусе. Но кому-то может показаться, что Олимпия SM лучше, чем ГДРовский. Да, даже большинство так считают. Но мне уже как-то и роднее, и привычнее ГДРовские, восточно-германские Оптимы. Ход клавиш в этой Олимпе такой подпружиненный. То есть, видимо, для достижения какой-то мягкости хода и скорости печати они сделали так, что я, допустим, нажимаю клавишу медленно, и она еле-еле доходит до конца. То есть ход здесь нет такого приятного, четкого сопротивления клавиш, как, например, в старых Олимпиях. В Optima я спокойно довожу клавишу до конца. И, кстати, в более поздних Олимпиях они тоже сделали нормальный человеческий ход клавиш. Потому что Моника, она все-таки поприятнее, чем старый SM. А так расположение всех клавиш рычагов здесь все стандартное. 2 клавиши регистра, клавиша замка регистра, клавиша освобождения полей, звонок и блокировка, клавиша обратного хода, селектор цвета, как обычно, 3-позиционный. Клавиша пробела, на каретке интервальный рычаг для перевода строки. Селектор интервала, как обычно, 3-позиционный. Здесь мы видим отдельный рычаг для свободного вращения вала. А в Монике мы уже видим упрощение, что селектор интервалов и свободное вращение вала здесь реализованы в одном рычаге. Справа находится рычаг свободного хода каретки, он здесь одинарный, так же как и на Олимпии Прогресс, он там находится в одном и том же месте, но здесь они его как-то усовершенствовали, что он нажимается легче, приятнее, чем в старых Олимпиях.
Вот. Если правильно помню, в SM7 они сделали все-таки его двойной. Где-то в третьей, четвертой или пятой модели они его сделали двойной, более удобный. А вот в Монике он уже снова правый, сделано ради удешевления. Вот. Рычаг освобождения бумаги, он был сломан, я его скрепил с помощью пайки. К счастью, он изначально был довольно-таки длинный, то есть здесь имелся запас длины миллиметров 5, и я его вот так вот внахлёст припаял. И сейчас он снова, как положено, исполняет свою функцию. Вот, сзади на клетке находятся два полюснителя, левый, правый, также не сделаны, как и на старой Олимпии Прогресс. Вот, как обычно, две ручки вала. Все-таки в отличие от Олимпии Прогресс они добавили левую ручку вала. Здесь мы ее не видим, так же как и в Олимпии Элит. Вот, также здесь имеется кнопка для свободного вращения вала. Я эту машинку разбирал, снимал каретку, разбирал каретку, снимал каретку, разбирал ее, крепление вала и выключение трещотки. Здесь такое же точно, как и в старых Олимпиях. Вот, что еще можно сказать? Они также сделали красивый дизайн в духе 50-х годов. Несмотря на то, что здесь довольно скучный цвет и скучный шагреневый окрас, смотрится машина роскошно за счет обильного применения хромированных деталей. Здесь мы видим кучу хромированных разных декоративных элементов, а именно металлический шильдик, в более поздних шильдик уже пластиковый, здесь он пластиковый. Вот, хромированный интервальник, хромированные боковушки. Вот эта планка, правда, матовая, алюминиевая. Вот эти рычаги хромированные. Двойной хромированный молдинг. Вот, например, в Optima он одинарный и не такой блестящий, за счет чего Optima все-таки смотрится более угрюмо. Но зато черная Optima в черном глянце, она прям, это просто шикарнейшая машинка, смотрится просто очень богато, роскошно. Вот. Ну вот, про ход клавиш рассказал. Он здесь такой на любителя, но хотя многим нравится. Вот, например, кинорежиссер Вуди Аллен на такой машинке всю жизнь печатает. Там свои киносценарии пишет. Вот, в пайке машина довольно-таки сложная, капризная. Вот, я на этом моменте вставлю фотографию получившегося шрифта. Паял я в течение 2 дней, начал я позавчера после обеда, закончил сегодня до обеда. Вот, эти машинки Olympia SM234 попадаются и на русском языке. Но на русском они, такая подлянка, в старой раскладке. И получается парадоксальный факт, что перепаять ее на русском со старой раскладки на новую сложнее, чем полностью поменять шрифт. Дело в том, что вот здесь имелось такое, как по мне, очень спорное крепление клавиш. Они крепятся какими-то хомутами, там пружинка, их никак не снимешь, только перекусывать варварски этот хомут, чего я и делал. Вот я снял немецкие клавиши, вот они, кстати, вот белые клавиши с Моники немецкие, а вот эти темно-коричневые отсюда, вот так я их поснимал, вот комплект литер клавиш, я их, вот обе эти машинки я делал на заказ для заказчика из Санкт-Петербурга, и завтра их уже обратно высылаю. Вот, также здесь имеется такой пюпитр выдвижной, телескопический, с индикатором конца листа. В старых Олимпиях он в виде такой проволоки согнутой, либо вот в виде буквы М, либо в виде такой синусоиды зигзага.
Потом они его уже добавили подпружиненный, что мы нажимаем здесь кнопку, он поднимается от силы пружины, это было сделано уже, кажется, в SM3. Вот. Так же, как и в Olympia Progress, здесь нет табулятора. Потом в SM3 они его добавили, но он был более простой, не наборный, то есть без этого, как здесь, как в Quali 3, там плюс-минус добавить, убирать, там несколько было ползунков, они перемещались по планке. Вот, потом в SM4 они добавили нормальный табулятор. Потом была SM5, где-то уже начало 60-х. Модели SM6 не было вообще, а SM7 выходила уже в первой половине 60-х. И обзор на SM7 у меня уже есть. Я ее переделал тоже с немецкого на русский. Вот. Ну, в принципе, все, что я хотел сказать. Спасибо за просмотр. Пока.